Пытаемся разжечь костер. Запарали его и пытаемся поджечь такими вот спичками. Очень сильный ветер на Волгу. Волга не замерзла. Даже шел. Вот пытаемся поджечь. Какое сегодня число? Сегодня 8 января. Волга была еще недавно замерзшая. Видать, ГЭС спустила воду. И теперь вот все середина разметала. Или ветер, я не знаю, кто виноват. Вот, получается, у нас загорается. Положили бумаги, подкладываем листья, закрываем от ветра. И у нас начало потихоньку разгораться. Дымит, конечно, все. Средства дорожного никакой не применяли. Хотя по факту самое лучшее оказался деготь.